Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, с какого храма? Меня зовут Волк Вячеслав Викторович. Я звонарь храма Николая Чудотворца в Хамовниках. Скажите, пожалуйста, как вам сегодняшний фестиваль? Фестиваль замечательный. На самом деле, главное преимущество в том, что очень хороший набор колоколов. Очень хороший, очень удобный и, самый, скажем так, сочный и вкусный для самых разнообразных звонов. Скажите, как давно вы научились звонить в колокола? Почти 3 года назад. Я обучался в Московской школе звонарей имени Дроздихина под руководством, под обучением, скажем так, Любовь Анатольевна. И почти 3 года, будет скоро 3 года, как я окончил школу звонарей имени Михаила Дроздихина, и было уже 2 года, как я звоню как раз в своем храме в Хамовниках. Скажите, вы впервые на этом фестивале в село Зюзино, Раменском районе? Да, я впервые на фестивале именно в Зюзино, в этом замечательном храме, на этой замечательной колокольне, и, честно сказать, ощущения, просто незабываемые. Потрясающая колокольня, замечательные звонари, как вы слышите, и замечательная организация фестиваля. Спасибо большое.